Максим, ну что это такое? Я в шоке. Фоткаешь? Видео снимаю. Он никогда не залезал на нее. Жалеет. Вообще дурак. Смотри. Я в шоке. Я такого не видела никогда. Жалеет. Жалеет, думаешь, ее, да? Наверное, Ну, они жалеет. друзья. Год, считай, Ян. Маленькая была, они уже вместе спали. Я ее садил на Мелиссу,